Привет всем сумасшедшим отаку и анимешникам! Это уже третий выпуск программы Чихару. И сегодня я расскажу вам о ошеломляющем аниме Мирай Никки, в переводе с английского «Дневник будущего». Манга Сакао Исуна, выходящая с 2006 года, в 2009 году заняла 9 место по продаваемости в Японии и с тех пор стала очень популярной. Выпуск аниме-сериала был запланирован на 2011 год. По сюжету, существо под именем Deus Ex Machina, повелевающее пространством и временем, доживает свои последние дни. А так как мир не может существовать без своего бога, он умирает вместе с Деусом. По этой причине он устраивает игру на выживание, и последний выживший игрок займет его место. Также каждый из дневников 12 игроков становится дневником будущего, хотя его записи выглядят так, как будто их сделал сам игрок, но только относящийся к будущему. В общем, история закручивается вокруг первого и второго игроков – Юкитеро Амано и влюбленный в него Юна Гасай. Юкитеро нелюдим и имеет всего двух воображаемых друзей – Деуса и его помощницу Муру-Муру. Также его дневник является самым информативным, но при этом и самым уязвимым. Также Юкитеро слаб и не может сам противостоять своим врагам, поэтому его телохранительницей становится Юна Гасай, дневник которой описывает все происходящее с ее возлюбленным. В общем, сюжет затрагивает 3 альтернативных реальности, хотя сам сюжет происходит больше всего во втором мире. Итак, давайте подведем итоги. Динамичность 10 из 10. Графика очень необычная, начиная с прорисовки самих параллельных миров, заканчивая сумасшедшими глазами, поэтому 8 из 10. Музыка 6 из 10. Юмор 6 из 10. Сюжет очень запутан, но многим это и нравится, так что 8 из 10. В общем, еще скажу одно, что в аниме заканчивается все трагично, а в манге заканчивается все хорошо. Поэтому для таких сентиментальных, как я, советую почитать мангу. Но это ваше дело, хотите читайте, хотите нет. А наша программа подходит к концу. А с вами была Чихару и болтала в микрофон Ринтян, а оператором была Натитян. Сайонара!